19 августа 2014 год. Время 5 часов 22 минуты. И вот такой рассвет на Ингульце. похоже, что сегодня будет жаркий денек. Вот так я встречаю рассвет на Ингуле. Как по мне, то удачно выбрал место для ночелки. Вот мой домик. Живописное место. А здесь река делает крутой поворот. Это выше по течению. А сзади меня село Ульяновка. Это брод. Место мелкое. По щеколотку воды. Вот. И по такой кладочке. Перебираешься на ту сторону. А сейчас завтрачек приготовим на костре. Уже вчера и ужин делал. Ну, снимать было некогда. А теперь завтрак. Каскадьори. За своє життя я проїхав десятки тисяч кілометрів, тисячі кілометрів пройшов пішки по горах Кавказа, Крима, Карпат і завжди бачив одне те ж. Отаке. У мене не повертається язик. Не повертається язик назвати тих, хто тут був до мене людьми. Навіть тварина так себе не поводить. І можу сказати, що це не найгіршими. Це, це квітки порівняні з тим, що доводилось бачити. Але вже так наболіло. Коли кричать про патріотизм, то забувають, що патріотам треба бути не тільки на Майдані чи у зоні конфлікту, але й біля свого дому. Любити свою країну. Не на словах, як деякі політики та й громадяни готові розірвати на собі сорочку, називаючи себе патріотами а жити по-скотськи. Я бував і за кордоном, за дальнім кордоном. І коли кажуть, що ми європейська країна, це ще не значить, що живемо по-європейськи. Поки в нас є дух Золотої Орди, до тих пір і будуть нас зневажати. До тих пір і вас будуть вважати за бидло. Шануйте свій край, свою батьківщину, землю, на якій ви вирісли. Спитайте себе. А що я залишу після себе? Що я залишу своїм нащадкам? Оцей бруд, мабуть, так. Дякую. От і приїхав я в Софіївку. И вот по этой дорожке мне предстоит спуск до кладки. Это я приближаюсь к имению Тропининых в селе Софиевка. Вот, кажется, я тут нашел кладку, где можно перебраться через речку. И сейчас буду на том берегу, надеюсь. А здесь еще есть и брод. Вот. Уходят машины под воду. А может это амфибии тут? Побачим. Такой сильной качки я еще не испытывал на подвесном мосту. Сам по себе этот мост легкий, и поэтому раскачивается элементарно. Речка мелкая, водоросли тянет течением. Вот такой ингул в Софиевке. Вот по этой тропинке мне сказали, что я и въеду усадьбу Тропининых. Но вы знаете, что это похожее. Да, я не знаю, но сразу чувствуется, что это бывшее поместье. Видно, какой-то мой опыт уже сказывается. Сейчас поезжу, может, у кого-то что-то узнаю более подробно о достопримечательностях. Видно, что запущено. Но, тем не менее, эти дорожки... Ведь сотню лет назад по ним кто-то ходил и сейчас продолжает ездить. Нетрудно догадаться, что это бывшие хозпостройки, имения. Сзади у меня за спиной сама усадьба Тропининых. Вот такая усадьба. Начали реставрацию. Похоже, пока только на крыше остановились. Сейчас зайду вовнутрь, посмотрю, что там внутри. А потом еще по парку проеду и вдоль по реке выйду к мосту в Ну, Внутри особо смотреть нечего. Множество комнат и разруха. Работы еще какие-то ведутся. Но когда будет закончено, никто не скажет мне. Потому что работа тут непочатый край. Может какой-то меценат. Может какой-то меценат положит средства, закончит это дело и будет тут жить. Но пока то имеем то, что имеем. А это центральный подъезд к имению. Вот по этой дороге по Антропинин, подъезжав до своего палаца. Вот еще какая-то хозяйственная постройка. Погребок. Вот я снова въехал в парк, но уже по другой дорожке, с другой стороны. Да, просто неухоженная, брошенная, заброшенная. Еще совсем недавно нечто похожее было в Аскании Новой. Но там более-менее поддерживали. Ой, вы посмотрите, какое дерево. Вот это октополя. Вот такой тополь в имении Тропининых в Софиевке. Я таких больших, правда, не встречал, по-моему. Тем более, чтобы вот так на три части троица была. Ну, все может быть. Eric and go. Super. Не снять такую красоту. Похоже, действительно надо еще вдоль ингула проехать, чтобы полной мерой насладиться красотой украинской природы. И все равно будет мало. стою на самой верхотуре бараньи лбы которая снимал с противоположной стороны да Заїхав на олійницю, розпитав у людей, як проїхати до монастиря, то наступний мій об'єкт Пілагіївський монастир. Його видно, але дуже далеко, тому я не буду зупинятися на камеру. Ой, ось по цій дорозі, зі швидкістю 19,3 км на годину. Я наближаюсь до того місця. Уже 25.8 на годину. Дорога нас катиде, то я пригальмую трошки. Ось вона підйом 28.8. Дуже хороша накатана. Від спеки навіть стовби похилилися, мабуть перегрілися. Я думаю. Цілий день так постоять, Добре. От я під'їхав до Пелагеївського монастирю. Немножко вирішив поснімати панораму. Ну, Машины как по автобану. Одна туда-сюда в этот монастырь катят. Всем хочется святыни. Вот я и приехал в ландшафтный парк заказник Прингульский. То, что я искал. А заодно подъехал А на том берегу там монашки живут. Дорога до монастыря не из простых. Сначала ничего, но тут яр в одном месте пришлось вставать, чтобы сойти вниз. Иначе можно через руль кувыркнуться. А чтобы выехать на тот подъем, то даже речи быть не может. Вот остановился немножко поснимать краевид. Это одна из заток реки Ингул. Видно, водохранилище есть какое-то. как новогодняя елка. Монашки живут. Знает место, где выбирать. До монастыря я не поеду. Я поеду в другую сторону. А пока поснимаю вот эту вот панорамку. С водохранилища вот. стою у Ингульца, точнее у Ингула, немного южнее села Розановка жарко. Солнышко припекает. Но пока вот решил поснимать. Так на обум поехал. И вот куда-то заехал. Если бы не эти коровы и дороги, сказал бы, что места дикие. К сожалению, аккумулятор уже на исходе. Надо искать зарядку. Сейчас в Розановке попробую найти, где зарядиться. Вот проехал каскад Ставков, район Новогригорьевки, Миролюбовка. Ну, Но скажу вам, дурдом. С виду смотришь, ставки, ставки, ставки. И только если ты знаешь, что там есть проход, машинами ездят, то проберешься. А так будешь круги накидывать. Я думал, мне будет гоплык. Ведь время уже шестой час. Время подумать о ночевке. А я никак не мог пройти прохода. Но слава богу нашел. Даже GPS не помогает. И сейчас вот по этой... Грунтовочки до да любимовки.